К вам в дверь стучит полиция. Что делать? Первое. Не открывая дверь, спросить у них фамилию, имя, отчество, звание, должность и подразделение. Второе. Позвонить в дежурную часть и узнать, есть ли у них вообще такие сотрудники. Если ответ отрицательный, значит оставляем заявление о том, что к вам в дверь ломятся незнакомые люди и представляются сотрудниками полиции. Третье. Если такие сотрудники у них все же есть, спрашиваете у них цель их визита. Если это не обыск и не выемка, вы имеете полное право не открывать им дверь, так как без решения суда проникнуть к вам в жилье никто не имеет права. Четвертое. В таких случаях лучше всего сразу вызвать вашего адвоката и не открывать дверь до его приезда.